Так, Иван, доброго дня. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, про себя. Свидки вы и помните тот момент, что у вас такая классного, <laughs> что вам надо идти в всю сферу. Просто заинтересовался этим ну что это за направление такое, в принципе, и только из-за этого. Но меня ничего не подтолкнуло, просто, ну, с виду всего массовых информаций, то, что mm -hmm. вот крипта, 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 биткоин и вот так потихоньку, потихоньку и сам начал этим интересоваться. Что это вообще такое, как это работает, как люди на этом зарабатывают и все. Заинтересовался и начал с этого. Как як або де, вперше почули взагалі про ФФА и чому серед других шкіл обрали саме ФФА? Про ФФА я услышал полтора года назад примерно где-то. Ну, это все, понятное дело, дело из-за рекламы. Ну, в рекламе это, конечно, увидел. А почему выбрал именно ФФА? Потому что очень прозрачная комьюнити. То есть есть многие комьюнити, которые там что-то пытаются скрыть, там еще что-то. А вы все показываете, все вот как, Перед зеркалом. Тобто ви визвали вы мене довіру, поэтому я приєднався к ФФ. Вас щось лякало чи гальмувало на старті? Ось коли починали? Коли взагалі зайшли в сферу, там ви починали з ботів або з трейдингу одразу? Ну, в принципі, так. Да, мене лякало. ну, было страшно, потому что это непонятное вообще для меня направление было. О, что это такое? Какие-то кнопочки, какие-то ордер-блоки, еще что-то. Как начали мне там что-то рассказывать, там в бота зайти, там API-ключи и все остальное. Ну, такое. Но это было поначалу, конечно, ну, тяжело. А потом, когда немножечко теорию подтянул, в принципе, все терминологии, в принципе, все уже потихоньку знают, что оно не так уж и сложно получается. А какие инструменты вы сейчас используете из навчения? В основном я использую это фичерсная торговля. Спот я не беру, потому что я считаю, что ну, для спота нужен бюджет, в принципе, более-менее серьезный. Ну, то есть там на тысячу долларов ты взял там, допустим, какой-то монеты, ждешь пока на вызове, это неинтересно. Ну, а в бот и фьючерсы, то это будет интересно. Но ну, в основном торгую сам, стараюсь сам торговать. сколько вам удалось заработать и с какой суммы вы взагалі заходили в сперу? Я себе выработал такую стратегию интересную. Ну, это не интересно, я думаю, все так стараются делать. То есть зашел со 100 долларами, и пытаюсь дальше разогнать этот депозит, как говорится. Но у меня получилось, в принципе, со 100 долларов дойти до 500. И на этом я пока что остановился, ну, потому что ну, немного там работы, там, то-то, то-то. Я решил, что меня это будет немножечко отвлекать, и я так дальше обратно солью этот депозит. Думаю, немного отдохну, а потом уже дальше начну. То що ж змінилося у вас да, в вашому житті? Тобто гроші це одне. А взагалі як змінився внутрішній стан і стиль життя, мислення? Ось з приводу того, що у вас такий напрямок, взагалі, який з вашою професією, з вашим напрямком не пов'язаний, з'явився у житті? У мене один тільки вопрос волнует. Є оно настолько так легко, то чому всі этим не займаються? Потому что все боятся этим заниматься. Ну, это интересно. Но почему боятся? Если ты соблюдаешь правильные риски, то у тебя ничего ну, не произойдет с Многие боятся идти в эту сферу. Многим классно жить от зарплаты до зарплаты за 500 долларов в месяц. Кто-то до сих пор по кнопочному телефону разговаривает. Вот. Ну, это да. Ну, кому-то не хватает терпения. Жажда легких денег в основном. Кто идет в крипту и не пытается там это все понять, это жажда легких денег, я считаю. Потому что он думает, что это какое-то казино или... Он может не думає это, він думає, що так легко заработать, но але в крипте взагалі ну так не работает. Сто відсотково нужно це поєднувати. Нас всі, хто приходять, всі поєднують або з основною роботи, або з якоюсь професією, і так далі. У нас є приклад допустиморік, да Ернес, який взагалі там він студент і він ще не з чим не поєднував. у нього результат там більше 40 тисяч доларів плюс. Це проб. плюс, собственно, торговля. Тут уже вопрос в том, в каком устане вы проходите. То есть люди разного возраста, из разных направлений. И тут, скажем так, разное понимание у людей. То есть, если, допустим, до этого человек занимался, у него была профессия, ему там хватало тысячи долларов, то сейчас, допустим, для него может быть страшно что-то начать делать, чтобы заработать эту тысячу долларов с одной сделки. И это, допустим, людей тормозит. И вот для тех, кто сейчас нас смотрит, я раскрываю как раз таки эту тему того, что не в зависимости от того, в принципе, какой возраст у человека, чем он занимается. Это всего лишь определенная грань, которую нужно перейти. Ну, даже... установка в голове. Ну, а, ну, как-то получилось состав сделать 500, то есть вы разогнали, вы сделали 5 иксов. Когда, допустим, я делаю при нормальной стабильной работе в среднем 5,6% и шесть процентов в месяц депозиту. То есть заводы... Ну, 5,6 процентов депозита в месяц, да, да, да. Стабильно. Но это объем там он совсем другой, это не 500. Ну конечно, да, это 100%. совсем большие, объем, я понимаю. Да, и это держится, допустим, на дистанции один год. То есть, у меня нету такого, что у меня один месяц плюс 5 процентов, а следующий месяц минус сто процентов. И соответственно, к этому идет каждый, кто в этой сфере начинает. Вот. Но если, допустим, у вас уже получилось, и вы сделали со 100 долларов 500, то есть это уже какой-то результат, и вы же понимаете, что вы разогнали депозит. То есть вы где-то нарушили риск менеджмент, где-то там этот самый, завысили и так далее, и так далее. И надо просто себе отдавать отчет и правильно эти деньги реинвестировать дальше. Чи є у вас якась амбітна мета з доходу, прям щоб сміливо сказати, це наприклад 5-10 тисяч доларів на місяць взагалі цього напрямку, і куди ви хочете масштабуватись, чоловік така лічна, що йому все до мало буде, як каже? От нану определеної суми нету. Я так сразу скажу, но там, допустим, купі там квартиру, дорогу машину, какую-то хорошу, там часи. жену баловать. Ну, то есть такие элементарные в основном вещи. Но если не жадничать, как бы я это сказал, то я думаю, в принципе, это все возможно и получится. Ну, просто я видел очень многих людей, которые воу воу -во, разогнали, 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 а потом ну, буквально 2-3 сделки и все. И он говорит, одолжить <с infotions> Ну, я видел такое просто. А он уже себе просто напланировал, и он уходит скрипты потому что она не ожидала его оправдания. А он просто сыграл с ней в рулетку. И все. Ну, тому що неправильно віднісся до цього. От я ж хто ну, да. хоче грати в рулітку, то може зразу піти в казино і просто постоянно ставити на чорне, і тоді буде якась прибутковість. Ну, ця сфера потребує навички, тут потрібен час, ось і взаємоповага. Ринок він, скажімо так, не до кого взаємоповагою не відноситься. Тобто він працює і якщо. Ви отримали стоп, то це чий стейк і навпаки. От, ну конечно, да. поки ви це не зрозумієте і не почнете торгувати і працювати з правил, Ось заробітку тут не буде. Але це все можливо і результати такі є у людей. Уявіть, що ви взагалі розповідаєте другу або знайомому за наш discord сервер щоб ви сказали, що корисного ви там знайшли взагалі у Discord. Ну тобто, що ви порекомендували. Я впечатлен ботами и впечатлен, ну там советами, понятное дело, там аналитика, трейдинг, там и все остальное, это понятное дело, но очень сильно впечатлен ботами, так как вы им больше всего уделяете времени этим ботом. Это в основном, это самый большой доход в комьюнити, это в основном с ботов идет. И вы их постоянно улучшаете. Ну, то есть, блин, ну это офигенная торговля в плане то, что ты себе отдыхаешь, спишь где-то там на работе, на пляже, там, неважно, где ты находишься, в какой точке мира, и все остальное, он у тебя работает. Даже у тебя нет связи, ты не можешь там зайти что-то посмотреть, а он у тебя все равно работает. И когда ты его правильно настроил, правильно распределил свой депозит и все остальное, ну, и ты даже вообще не паришься, а он просто тебе приносит деньги. Это вообще просто, ну, и то, что постоянные эксперименты какие-то с ботами идут. Что-то обновляется, ну, то есть нету такого, как один бот, вот, ребята, пользуйтесь, все, мы дальше сами идти. Да. Вот это нравится мне. Вот это я бы посоветовал. Такого, ну, я нигде не видел, чтобы на просторах вообще вот всего интернета там вот трейдинг, трейдинг, там вот этот опционы какие-то пошли, вот этот pocket option, я вообще зашел, пострел, думаю, что это за фейк какой-то непонятный, как люди вообще могут торговать по 2-3 секунды, что это за 5 секунд сделка. Я записывал по этому поводу видео по бинарным опционам, что это все. И люди же идут и дальше так же само сливают эти деньги, просто непонятно. Уявить, що ви самі перед собою на старті, тобто коли тільки починали в цій сфері, що повинен почути той, хто зараз тільки думає, чи варто йти на вчення, взагалі йти в цю сферу. Я посоветовав би то, що стоит спробувати, потому що много інструментів є в крипті, где ты можешь заробити, Даже елементарно, у тебе нет бюджету, є способи, где можна заробити без бюджету. себе mm -hmm. какой-то небольшой депозит. Главное выработать себе еще стратегию, это обязательно. С чего ты начнешь, как ты начнешь, где ты начнешь, ну там спотовая торговля, допустим, или ты с ботов начнешь, или начнешь сам торговать. Как ты выработаешь себе эту стратегию, так оно у тебя и будет работать. Но главное придерживаться четкого плана, который ты себе сделал. Если ты его начинаешь нарушать, у тебя сразу же все валится просто, комом идет. И буквально ну, ты заработал на 10 сделках, там допустим, и ты за 3 сделки слил весь депозит. А если не Риск Ну да, конечно, да. Если ты не соблюдаешь правил, или ты сам зашел в бота, поменял какие-то настройки, сам себе что-то там придумал, сделал бэк-тест, он тебе показал какой-то дурной результат. Ты же зашел, тут какая-то небольшая локальная коррекция рынка, все тебе вынесло. Ты думаешь, что я сделал не так. Ну, люди некоторые сразу же выходят из этого. Кто-то делает свои выводы, анализирует дальше, что-то исправляет, думает, и все. И подправляет, может, свою стратегию, торговую какую-то и дальше идут. В этом ничего страшного нет крипта это будущее. Вроде бы там биткоин там по 100 тысяч, там эфир уже там по почти под до 5 доходил. Но я лично считаю, что это не предел. И это только начало развития вообще этой всей инфраструктуры. Потому что большие какие-то компании там, они владеют триллионами, а капитализация рынка криптовалюты там буквально это ну, 10% от всего капитала, который в мире существует. И когда она начнет все эти деньги переходить в криптовалюту, то это вообще бешеный будет. Ну да, тому краще заходит на Старті, а не вже потім, ну, да. да, да, конечно. Ну і хочу звернутися до тих, хто буде дивитись нас або дивиться. Дивіться, якщо ви хочете розпочати взагалі свій шлях у трейдингу, у крипті, ось про те, що ми говорили з Іваном, взагалі, те, що ми пропрацювали ось сьогодні на інтерв'ю, може комусь здалось якимсь складним, але там якісь ордерблоки, і так далі. Але тут нічого складного немає. Тут потрібно. Та, да, навчатись, тому дивіться, якщо ви сумніваєтесь, чи вийде у вас чи не вийде, ви можете залишити заявку ось під цим відео і на безкоштовну консультацію зв'язатись з нашим менеджером. Він вам якраз таки розповість, з чого вам краще почати. Взагалі, у яку сферу вам краще почати, тобто, якщо ви тільки заходите взагалі в цю сферу. І відповість на ваші питання. Тому можете залишати тут заявку. Ми кажемо тобі Іван, дуже дякую. Ми якраз дякую, дякую. Як поспілкувалися. Дякую за інтерв'ю. Ну так. Будемо біжати. Ну так. добре, дякую, гарного дня вам. Да, ще побачимося в чатах, в Діскорді і на зв'язку. Да, на зв'язку. Все, па-па.